Всем привет, всем подписчики мои. Перед началом просмотра поставьте лайк, ребят. Подпишитесь на канал, если не подписаны, жмите колокольчик, чтобы приходили оповещения о очередных выпусках. И сегодня, ребята, в лесу на день рождения. И будем сегодня жечь костер, жарить шашлычуни и все такое. Пойдем посмотрим. Вот такой костерчик мне удалось развести, еще маленький пока что. На начальной стадии пока что. Маленькие веточки. Дров мало, все пожгли уже там. Всякие любители там костра и так вот, шашлычка. Вот, сегодня у нас там такие шашлычки, ребят. Коньячок кому-то там. Я не пью, у меня вот он. Сосо-соло. Даже еще водка вот есть. Приходите, кто хочет. Кто пьет, приходите, пейте на здоровье. Я не пью. Гляньте, какие ляжки, ребят. Вот это костер я развел. Ух, красавец. Отличный костерчик. Ух, искрится. Клевый. На улице тепло, комары покусывают, немножко замучили. Пока шел, мне сумки нес, потому что руки закусали, как бы комарики такие. Надеюсь, костер немножко пугает. Не будет так сильно нас кусать, жались сегодня. Дождик не намечается, я думаю. Вроде бы погода теплая, тихая, хорошая. Тишина, ни ветра нет, ничего. Вокруг ни души почему-то сегодня, пятница вроде. Какая-то тишина, ребят. Как бы за костер только не штрафовали, не знаю. Можно жить. Здесь старое место, здесь, в принципе, выжженное. А кто это идет? А там гостики тут, вон там у нас. Ладно, ребят, включусь. Тут что-то я проголодался и решил, ребята, пожрать колбаски. Как бы снять пробу. Вот такой ножичек у меня фирменный, который стоит 2500 почти. Решил его попробовать, как он действует. Он был тупой, я его не точил. Сейчас проверим. Ну, простейшие колбаски. Сервелат царской. Нихера себе. Дым-дымыч. Костер постепенно подтапливаем. Что есть в лесу, то и подтопливаем. Какие-то гнилушечки такие, деревья. Такая у нас поляна сегодня. Чувствуем, все в пакетиках. Тут еще именинница он надрала дров. Охапку. Ложи рядом, пусть там лежат, пока все не кидай. Пусть прогорают. Такой костер красавец. Положи пока, потом может, будем ей швырять там. Комары закусали эти ляжки. Решил нам показать стриптиз, ребят. Ну что-то застремалась, увидела камеру и убежала в кусты, ребята. Сейчас посмотрим, что получится с нее. Где эта стриптизерша? Где эта стриптизерша? Она крадется, ребят, крадется. Уже переоделась. Жень, затуши огонь. Костер выходит по контролю, друзья, смотрите. Зараза, надо его гасить. Эта доска упала просто. Эта доска упала. Вот это. Опа. Вышел с... Херню. И тут я какой-то мангал замутил походный, ребят, из палок. Такой вот, а. Сейчас будем шашлычуни жарить, пробовать. Ух, искатель нашли сразу какой, да? Ну, шашлычуни немножко я насадил. Еще, конечно, не все там. Дымина. Такая котлища получается. Музон тут у нас. Музончик у нас тут. И фонарь какой-то светит. Темнеет быстро что-то. Уже. Ну как могла, короче. Блядь, ты чё, конечно.
Давайте, жрать хочу. Блядь, темно. Ивенинца нагнулся так симпатично. На, твой ножик, блядь, тебе в руки. Шашлычуни сгорели. Немного стол освещается. Уже темнеет. Шашлычуни там поджариваются чуть-чуть потихоньку. Что ты потеряла? Нашел. Сигареты, блядь, упали на пол. Я решил сигареты. Закурить. Вот там на сосне колонка висит с фонарем. Сука, у меня эта музыка не попадает. Луч света такой, видите? Эти. Классно идет. На шашлычуни прям Вот. попал луч. Да не звонят мне! Я еще палку приделал. Остальные навесить. Какие вам нужно? Там 5 штук. Я не знаю. Лиля, бери, я знаю. Да, не ошибешь. Не ошибешь. Дымочек прям Человек идет по лучу. Да. Она уже знает, что Лида. Да. Мне, блядь, этой надо, по окружающему миру, блядь, одну обложку. Сейчас у нее вообще нету, блядь. Прожектор прям на шашлычуни светит. Вообще ничего нету. Я сама, блядь, хожу, не знаю, ни хрена. Сегодня 4 сентября 2020 года. Укоротил немножко я стоячки. Шашлычки получил пониже. То что-то плохо жарится. Костер немножко жар уменьшился, но все равно еще есть. О. 2 капли дождя, мне кажется, капнул что такое сверху. Вроде бы и нет, ничего. О. Освещение у нас со сосны идет. Во, как. У меня же подсветка есть камеры. А я снимаю, что попало. О, как четко. О, блядь. Все видно. И меня, блядь, снимают. Где-то медведь в кустах скребется, ребят. Ля-ля, Мишка из кустов выходит там. Косолапый. Косолапая, это, с голой с ракой. С голой сракой. Мам, смотри, как тепло стало. Это вот Ангелинка, блядь, свои тут помидоры разбросала, блядь. Короче, там Матом. кока-кола моя стоит. Да я вижу твой. Вон, глянь, голый медведь, блядь, сухие. У меня батарейки. О, шашлычуни теперь хорошо видно. Такие красавцы. Они стали не жаркие, какие-то копчененькие такие классные. Но жар еще маленький есть, пусть потихоньку доходит. Сырокопченые будут такие вкусненькие. Не надо, Ангелина, пусть. О, раздули. Какие-то привидения летают ночью. Ангелин, посмотри, что ты наделала. Просто вот сюда, вот посмотри. Да сказала, хватит пока. Нахуй, резвани. Раздули на уголки, жарим шашлыки, пробуем. Ой, Все, Ангелина, ну не трогай. мы тут были, дышим. Еще жрачка есть немножко. Блядь, вот из-за этого Ангелина не хочу Колонка брать подыхает. меня. Наоборот, лучше ждем. Все. Колонка подсела. Останется. Она еще горит такая, Я шашлычина. же говорю, друг, блядь, звонит. Все, пизда, началось, блядь. Тут мы какую-то кошку запалили. Где она? Вон она. Вон по тропинке идет. Да? Где большой фонарь. Смотрите, пошлите. Вон она. Видите? Бежит. Нет, Она. далеко там очень. Вот. Вон, глаза горели у нее. Вон она, видите? Да это волк. Это медведь. Это не медведь, это. Вот она. Мгм. Кс-кс-кс.
Пошли подойдем. Кисленько. Ты почему здесь? А? Брат его, наверное, живет. Голодненький, небось, в лесу откуда вышел. Давайте ему один. Пойдем. Ждите. 9:30 ночи, а мы еще сидим. 9:35 вечера. Еще нормально все у нас. Свет еще вроде имеется немножко. Еда еще в наличии немного. Кока-кола моя кончилась. Это волчьи ягоды. Уходим из леса. На улице темнотища такая, ребят. Ничего не видно. Кое-как телефоном светим там. Идем домой. Медведь на нас накинулся, слава богу. Вот. Пробираемся через кусты всякие разные. Вот мусор разобрал полный пакет. Не мусорим, мы выбрасываем. Сейчас идем на мусорку. Будем выносить.